Вже більше місяця рідні та друзі загиблого В'ячеслава Колесника, якому 22 жовтня біля магазину Гіацинт були заподіяні тяжкі тілесні ушкодження, що призвели до смертельного наслідку, шукають справедливості та вимагають покарати винних. Після нашого візиту до городському управлінню міліції ситуація не змінилася ніяк. оперативно слідна група, яка виїжджала на місце відбування, сделала все максимально возможное для того, чтобы виновные в данном преступлении не понесли никакого наказания. Следователям не было предпринято никаких следственных действий, не были не опрошены ни люди, которые находились на данном месте совершения преступления, не были изъяты орудия совершения преступления, хотя многочисленные свидетели утверждают о том, что они видели орудия совершения данного преступления, обломки палок, биты которые непосредственно наносились удары. Так как травмы Вячеслава дикие, людей так не калечит ни одна авария, ни одно происшествие. У него были многочисленные переломы нижних и верхних конечностей, сломано основание черепа, проломлен череп. Было впоследствии оперативного вмешательства удалено 10 квадратных сантиметров черепа на затылке. Травмы были настолько тяжелые, что врачи в областной клинической больнице имени Мечникова утверждали, что если бы он не был доставлен в областную клиническую больницу, он бы скончался здесь на месте. Я бы хотел еще раз обратиться к тем людям, которые, может быть, боятся или по каким-то причинам не могут афишировать свое имя, которые стали свидетелями. Обратитесь анонимно. Мы защитим, дадим правовую возможность высказать все свои показания, которые они могут дать по этому делу. Сотрудники прокуратуры и милиции просто бездействуют. Мы не слышим ни прокурора, ни начальника милиции, ни милицию. Вы понимаете, это все влечет к тотальному недоверию к данным структурам. Мы пишем жалобы и запросы, нам на них просто не отвечают. Моим братом Евгением Валерьевичем Дьяконенко было написано жалоба в органы прокуратуры по поводу действий незаконных сотрудников милиции. На данную жалобу до сих пор не получен ответ. Я еще раз обращаюсь к правоохранительным органам Службы безопасности Украины, Генеральной прокуратуре. Пожалуйста, не доводите дело до самосуда. Пожалуйста, примите меры. Законне міре 24 листопада о 9.30 у суді повинно було розглядатися питання про застосування запобіжного заходу у вигляді арешту відносно громадянина ЧЕ. Але в назначений час засідання не відбулося. Мешканці міста разом із рідними В'ячеслава з обуренням сприйняли це повідомлення та вирішили розібратися в ситуації і завітали до прокуратури міста. Суд э, приостановил рассмотрение вопроса, поскольку в суде проблема технического характера. В соответствии с уголовно-процессуальным законом, э, процесс проведения судебных заседаний должен фиксироваться аудиоустройством. И э, в соответствии с законом фиксироваться должны аудиоустройствами специальные, которые есть в суде. Вот. Он работает, естественно, от электричества. Нет электричества, невозможно проводить запись. Если сейчас суд продолжит, он автоматически, какое бы решение он по результатам рассмотрения не принял, удовлетворил бы ходатайство следователя о том, чтобы избирать меры посещения в содержания по страже. Отказал бы. Это э, железобетонное основание. У вас разные сети, тут работает компьютер. Чего вы одному предъявляете? Вы чего? Я Это смешно. Трое делала одна работа. Да, да, робило. да. Вы в материалах, да. да. материалах дела. Можно, можно, в материалах делать, если вы говорите там не, не, то, чтобы обвинять людей. Сугубо в материалах дела. Ответить, почему один человек? Есть многочисленные На чем, на чем есть что их было трое. Вы их не, бри, не берете во внимание. В соответствии с уголовно-процессуальным кодексом для сообщения человеку о подозрении необходимы достаточные основания. Сейчас все работают на это дело. Как можно служебное расследование по отношению к этим виновным? Мол, мне э -э, <FR1> не а, пояснить. Э -э значит, в процессе служебного расследования, в соответствии с инструкциями и всеми нормативными актами, отбирается объяснение у работников милиции, собираются материалы, в том числе делаются копии с материалов уголовного дела. У нас есть протокол осмотра, в котором э -э не зафиксированы никакие следы. Есть пояснение людей, которые прибыли непосредственно на место сразу после событий и видели все то, что не было везде. То, что они потом не нашли. Понятно. Все оцінюватися, будуть прийняті міри. Я вам обіцяю Після розмови зі старшим прокурором прокуратури міста небайдужі громадяни та рідні загиблого прийшли до суду, де нарешті розпочалося засідання щодо застосування запобіжного заходу у вигляді арешту відносно одного із трьох учасників подій. Правоохоронними органами міста Маргенця було винесено повідомлення про підозру, та в судовому засіданні оголошено про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою громадянина ЧЕ терміном до 30 діб.